Одно из качеств людей джахилии, в котором возразил им пророк, алейхиссалату вассалам, которому высказал свое возражение посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, это качество то, что они приближались к Аллаху субхану ва тааля, пытались приблизиться к Нему, поклоняться Ему посредством свиста и хлопания в ладоши. И Аллах субхану ва тааля говорит в Коране, сура Анфаль: وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيًا. Их салат, то есть их молитва возле Каабы, аль-Бейт, возле дома, являлась только мука и тасдия, только свистом и хлопанием в ладоши. То есть мушрики, многобожники приближались к Аллаху субхану ва тааля, пытались приближаться к Аллаху субхану ва тааля, достигать расположения Всевышнего, поклоняться Ему возле Каабы, досточтимой Каабы, только посредством чего их поклонение заключалось вот в этом. Мука, тасдия, свист, хлопание в ладоши. Аль-мука — это свист. Тасдия — хлопание в ладоши, когда хлопают руками, ладонями. Мушрики делали это возле Каабы. И называли это молитвой, называли это саля, называли это намазом, называли это поклонением. Пытались приближаться к Аллаху субхану ва тааля посредством этого. Так разукрасил шейтан им эти их деяния. Шейтаны, дьяволы из числа людей и джиннов так разукрасили для них эти действия. Можно ли сказать, что это поклонение Аллаху субхану ва тааля? Нет. Потому что поклонение Аллаху, оно бывает только посредством того, что установил Всевышний Аллах. Аллаху можно поклоняться так, как это установлено самим Всевышним, потому что ибадат, поклонение, они, есть термин такой, мы изучали его с вами, таукифия, то есть устанавливаются Аллахом, не спосылаются в откровение от Всевышнего, не придумываются самими людьми. Человек не может от себя что-то придумать, посредством чего он будет поклоняться Аллаху и угождать Всевышнему. Или брать от кого-то что-то, что не установил Всевышний Аллах, и поклоняться посредством этого Всевышнему Аллаху. И при этом на то, что он взял, и то, что делает, нет никакого довода в шариате. Нет. Только на основе того, что ниспослано Всевышним. И сегодня последователи различных бидатов, ересей, новшеств религии делают то же, что делают люди джахилии. Они выдумывают сами какие-то обряды поклонения, а это только свист и хлопанье в ладоши, и прыжки и танцы, и пытаются поклоняться посредством этого Всевышнему Аллаху. То, что мы видим у многих тарикатов сегодня, то, что делают они, или это кружение вокруг собственной оси, или это свист, или это хлопанье, или топанье и так далее. То, что делали люди джахилии. Из этого вопроса мы можем сделать два вывода еще, а именно вывод, что хлопанье и свист не являются дозволенными. То есть мы берем вывод отсюда, что вот эти два действия, а именно свист и хлопанье в ладоши, они являются запрещенными, даже если человек не имеет в виду при этом поклонение Аллаху субхану ва тааля. Сами по себе эти действия не являются дозволенными. Почему? Потому что это является уподоблением язычникам, многобожникам. Что касается хлопания, то оно разрешено только женщинам. Хлопание в ладоши дозволено лишь женщинам при наличии нужды. Как, например, обращение внимания имама. Если имам допускает ошибку в намазе, по забывчивости, женщины хотят обратить внимание имама на эту ошибку, обращают внимание каким образом? Хлопанием в ладоши. Мужчины не должны, как женщины или как неверные, хлопать в ладоши. Если, смотрите, даже при наличии нужды мужчина не имеет права хлопать в ладоши. Например, для обращения внимания имама на его ошибку. Мужчина не имеет права хлопать в ладоши, если имам ошибается в намазе. По забывчивости мужчине нельзя делать это. Это только для женщин. Мужчина должен обращать внимание имама посредством чего? Посредством тасбиха, посредством слов «Субханаллах», как сказано в хадисе пророка, алейхиссалату вассалам, перед Абу Хурейрой,
«Ат-тасбиху лир-риджаль, ват-тасфику лин-ниса», говорит пророк, алейхиссалату вассалям. То есть тасбих, слова «Субханаллах» — это для мужчин, а хлопанье в ладоши — это для женщин. Хадис, который передали оба имама. Так вот, если даже при наличии нужды, а именно такого важного действия, как обратить внимание имама на его ошибку, нельзя все равно мужчинам хлопать в ладоши, то когда нет нужды, тем более нельзя. И это ясное опровержение тем, которые хлопают в ладоши на разных торжествах и уподобляются тем самым неверным. Многие мусульмане на каких-то торжественных собраниях, я имею в виду мужчин, начинают хлопать в ладоши и уподобляются кафирам, уподобляются неверным, мушрикам и уподобляются женщинам. И здесь явное, ясное опровержение и порицание тому, что они делают. И пророк, алейхиссалату вассалям, он сказал, даже в намазе, он сказал: я вижу почему-то, что многие из вас стали хлопать в ладоши много. Если что-то случается в намазе, фальюсабби. Если что-то случается в намазе, у него пусть делает тасбих. И так обращайте внимание, потому что иннама тасфику лин-ниса, хлопанье в ладоши — это для женщин. Говорит пророк, алейхиссалату вассалям, в другом хадисе, который передан у Бухари и у Муслима, ас-Сахль ибн Саад.